Останні події безперервний потік інформації з звідусиль серйозно вплинули на здоров'я українців. Більшість з нас живуть у постійній тривозі. Про це заявляють психологи і радять бути готовими до надзвичайних випадків. А саме збирати екстрену валізку. Що це таке, та навіщо вона потрібна, далі в сюжеті. Документи, ліхтарик. Свічки з сірниками та ще кілька десятків речей можуть врятувати ваше життя у надзвичайних випадках. Ось така тривожна валізка не завадить кожній людині. Це майор Олександр Перехрест, 31 рік. Він одружений та має донечку. Чоловік служить у внутрішніх військах вже 11 років. Вміст своєї тривожної валізи знає на пам'ять. Фляга армійська загальновійськовий сухий набір продуктів для сніданку, обіду і вечерю, плащ палатка. Для від, від дощу ці речі видаються в нашій частині. Всі решта предметів це куплені, в принципі, можна сказати, за власний рахунок, але ці речі стоять копійки. Ця валіза знадобилася майорові під час подій на майдані, коли його військова частина була заблокована, і Олександр не міг потрапити додому. Кожному офіцеру повинен. Зовнішній вигляд має е, бути добрий, тобто споголитися, почистити зуби. Задобилося це бритва і піна для гління. Однак серед цивільних українців мало хто взагалі чув про екстрену валізку, не те, що про її вміст. Що таке екстрена валізка? Ну не знаю. А може чули тривожний чемоданчик? Теж не чув. не чули взагалі ніколи? Ні, ні, не чув. Психолог Віктор запевняє, така валіза не завадить нікому. Сам необхідні речі вже спакував і постійно возить із собою у багажнику автівки. Можна сказати, що це тривожна сумка Тут необхідна одежда, тапочки, чашка, чай, кофе. На думку Віктора, така валіза допоможе знизити тривогу тим, хто почувається неспокійно. Тривога емоціональна заразна, як і будь-яке інше емоційної состояння чоловіка. Когда у вас є такий чемоданчик. а у вас включается позитивный контроль. Та головне призначення тревожной валізи максимально прискорити процес эвакуации у випадку надзвичайних подій. И на эту тему мы запросили поговорить инструктора выживания Вячеслава Колосова. Доброго ранку. Итак, расскажите, актуален ли вот этот тревожный чемоданчик, как его называют в народе, или как он правильно называется, может, вы нам объясните, актуален ли он сейчас и должен ли он быть у каждого гражданина Украины? Ну, во-первых, этот чемоданчик, э и рассчитан на то, чтобы максимально обеспечить комфортное время пребывания, то есть и борьбу со стрессорами. Да? То есть, любые факты выживания, любые экстренные ситуации экстремальные, они обладают такой неприятной штукой, как стрессор. То есть, это то, что мешает человеку грамотно и спокойно обеспечивать собственную жизнедеятельность. Вот, то есть это необходимый набор снаряжения, который можно применить либо в поле, либо в городе, либо где угодно, собственно, смотря, как он укомплектован. Например, вот если брать алгоритмический смысл, да, то есть первое, что человека физическое, да, это боль, да. Поэтому э, здесь необходимые медикаменты, да, и Такая все остальное, да, аптечка. Аптечка, действительно, то, что нам обязательно нужно. Что еще в этом чемоданчике я вижу? Фляга с водой. Конечно. Обычная есть вода. Далее мы идем стрессором например такой стрессор как голод угу. здесь есть необходимый перечень имущества которое позволяет двум человекам продержаться ну, до, до, не до понять, дней. здесь, да. Вода, да. здесь, здесь вода, вода вода во фляге вот минимальная Тканина, то есть это тушеная. то, что долго хранится И э, такая вот походная мисочка да? И походный котелочек, на котором что все, на котором все это можно еще? приготовить Приготовить, и чем так, да. что еще? Это палатка? Это, нет, это не палатка, это гермомешок, непромокаемый мешок Там лежит сейчас запасной комплект белья и одежды Белья и вот. одежда Теплое Второй белье комплект. и одежда, да так, что Дальше еще? мы идем Средство разведения огня угу. И чем греться, да То есть угу. это когда нам холодно Либо чем строить укрытия, да угу. ну, То есть простейшие какие-то, если вы оказались в полях то есть это у нас тут есть, например. Вот такая горелочка, она тоже самодельная. Да? Это... На ней можно приготовить еду. Yeah. На ней можно создать. приготовить еду, ей можно греться, ей можно делать все, что угодно. Освещать Я хочу спросить, не у каждого bass. человека в обычной жизни есть специальные горелочки самодельные? И вообще <realistically> то, что uh, вы показывали. Это может быть свечка, это может uh -huh. быть все, что угодно. То есть тут надо интерпретация. Ну или в любом магазине спортивного инвентаря можно найти. Это чемоданчик, он должен быть универсальным для всех мест жительства. Горы или, например, у моря мы живем, потоп, uh... Пожар, Есть специфика это центр своя. военных действий. Принципиально, принципиально. Вот тот набор, который мы сейчас рассматриваем, да, он в себя включает э, медицинское обеспечение, да. это аптечка. Он в себя включает э, теплую одежду угу. и средства для и огня, угу. и средства для строительства укрытий вот, простейших, там, односкатные там, навесы и так далее. Он в себя включает э, наличие воды, простейшие вещи, которые могут пригодиться при, например, заготовке дров, да, uh -huh. там и так далее, и тому подобные то есть, вещи. Э, колющее режущее. Вы колющее режущее, да, здесь есть вот, например, то тоже... самолет такой... не пустят нас таким таких Нет, допустят. самолет не пустят, он не для этого предназначен. Это что такое? Это набор выживания, то есть, который предназначен как раз для того, чтобы там ориентироваться. То есть компас? Компас тоже там есть, там есть и пила даже, там есть... Вот здесь э... пила есть. Да, можете открыть, посмотреть. Я верю. Документы, без них. Документы, никак. они конечно. должны быть. В этом любом случае, если вы покидаете место жительства своего, да. При вас должны быть э, какие-то идентификационные документы, да. да, которые удостоверяют вашу личность и необходимые документы, чтобы вы потом доказали, что у вас был дом, если он угу. сгорел, да, угу. и так далее. И опять же средства навигации, такие как карты. Угу. Вот у нас документы. Это я так конечно. Не оригинал. Оригиналы нужны только паспорта, вот или какого-то удостоверения, угу. которое у вас имеется, э, и карты помощью которых вы можете найтись на месте и так далее. А, Сам зараз час для Ромы Кселута Ведь наш спонсор спонсора, региональной марки э, Якобс Монар. Скажите, пожалуйста, как все-таки, понятно, любая стрессовая ситуация, э, человек, который не подготовлен, даже если у него есть такой чемоданчик, он заранее подготовился, ну, в этом плане, но все равно психологически он к этому, возможно, был не готов. Как э, вести себя правильно и не паниковать в стрессовых ситуациях? Все на самом деле очень просто. Страх э, – это лучший помощник человека на самом деле в повседневной жизни, то есть страх ограждает его от каких-либо рисков. Здесь ключевым образом играет роль подготовки, подготовленности. То есть если вы к ситуации готовы угу. и планируете, а как можно быть готовы прогнозируете к пожару, к пожару? Да. Ну вот, например, огнетушитель у вас есть, да, Мне там нет. заранее заведенный, например, вот, например, вы знаете, какие первые действия после возникновения По мере, куда, пожара? Куда звонить? Да, куда звонить, что делать, каким образом поступать. Не паниковать, первое слово. Паниковать. Не паниковать, есть... максимально сконцентрироваться и действовать Паника. здесь и сейчас. Точно. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Пожалуйста. Инструктор с выживания Вячеслав Колосов был в нашей студии и ответил на наши запытания. А снеданок тревога?